В Мариуполе в эту субботу стартуют уже традиционные Дни Европы. В эти выходные горожан ожидают игровые программы, конкурсы, развлекательные мероприятия, посвященные европейской культуре. В воскресенье в театральном сквере будет разбит палаточный городок, где каждый желающий сможет попробовать блюда различных национальных кухонь, принять участие в евровикторинах. А ярким ітогом праздництва гала-концерт у драмтеатру. А важності фестивалю розказали його організатори із Ліги політологів, міжнародників Діп Корпус і мер Вадим Бойченко. У нас в Маріуполі люди прагнуть, прагнуть бути європейцями. І, і, в тому році, і в цьому році я бачу велику активність міських людей, які приходять на всі наші івенти. Тож, единость в разноманитии, слава Украине. Вот этот праздник, он действительно стал символичным для города Мариуполя. Он стал доброй традицией. И важно, что вот эту добрую традицию в городе Мариуполе зародили наши неравнодушные, наша талантливая молодежь. И что уже на протяжении такого периода времени, также мы увидели, есть динамика, есть развитие в этом направлении. Я хочу твердо заявить о том, что Руководство города будет поддерживать все инициативы, которые направлены на трансформацию нашего города и нашей страны в направлении Европы.